тарелочка с вареньем. Света, учись, 290 евро килограмм булочек, перемазанных вареньем. После Швейцарии я немножко перепутал. Это не 490 евро за килограмм. Это 4,90 кусочек пиццы с хамоном. А вот со всякими лисичками, шампиньонами, сыром 4,90. Мода для бабушек. Великолепная. Магазин прямо вывалила целая туча бабушек. Вроде современный дом, а лестница сделана прямо как шато французский.